играем. Вот. И я повернула коробку другим боком, чтобы не было, как говорят сейчас, скрытой рекламы. Совсем не рекламирую. Вот. Ага. Вот он. Волшебный. Ага. Опа. Молодец. Поймал? Ты мой ловец. Лови. Сложился. Ай, тише. Сейчас тебя на этой коробкой накроют. Как ты там будешь потом? Привет. Хорошо в домике? Скажи, я в домике. Ага. Вот я тебе скажу секрет. Домик есть нельзя. Бу. Да, правильно. Чихаю на него. Вот, ты довольный. У тебя теперь есть дом. Да, самый лучший.